17-й батальон был створен 23 квітня 2014 года. 90% батальон Кировоградщик. Батальон выполнил задачи в путин потом был переведен до АТО сектор А, выполнил задачи счастья Станична-Луганская, Краснотала, Беловодск. З грудня місяця ми виконуємо задачі всі триці батальйон, держав полукільці населений горлі. Знаходимося ми в районі. Міста Горловки виконуємо завдання по підтримці 17-го батальйону. Наша робота полягає в підтримці передових блокпостів, які знаходяться перед містом. Недопущення до них живої сили противника, також броньованої техніки, артилерійська підтримка. Вільного від роботи часу у нас малувато. Ну, в основному зараз займаємося облаштуванням місць проживання, будуємо укріплення. Відпочинок особового складу. В бліндаже нагнівому позиції оборудовали кухню, то есть харчування. Також виставляємо пости на це бойове чергування. Знаходимося ми в бліндаже, так називаємо. Тут організовано відпочинок особового складу. Також можна тут зайти, обігрітися. Організована дежурна зміна, яка слідкує за. Порядком тут також топлять буржуйку. Тут можна побачити перекриття з брювень, то це більше, Більше це не місце для відпочинку, більше це місце для захисту від артилерійських обстрілів. Федрузил на Донеччине занимается заготовкой дров для блиндажей. Тоже рубкой и ремонтом автомобилей. Заправляем все автомобили. Есть своя банька, яку, собственно, руками срубали. И еще есть банька, даже передвижна на колесах. Спасибо нашим волонтерам. Помогаем нашим хлопцам, которые находятся на передовом. Ну, мы находимся сейчас на складе боеприпасов нашей військовой части. По обеспечению, слава Богу, есть все. Боеприпасы для легкого вооружения, ну, так же самое для пушки в Это как-то вот так Это минометная мина, 120-мм мин -мин -мин минометы СМС-ки, приветы парням с той стороны. тоже попала вот попадание зачем попадала осколки, осколки от минометного обстрела вот это осколки все таки нам она служит это все выручает этот борды позиция называется ВОП, водный опорный пункт задача водного опорного пункта Контроль нашей территории, удержание, отбивание атак, сепаратистов, которые постоянно сюда заходят. И пытаются проникнуть в город. Отслеживаем группы, которые пытаются проникнуть. Ведем по ним огонь. Переждаем обстрелы постоянные. Здесь транспортная артерия в области. То есть здесь спокойно может зайти не только живая сила, но и техника. К чему мы готовы? Ждем и рады встречи. А уже были выпадки, что захода? <как> да, подходили приблизительно на дистанцию 270 метров, выбрасывали дымовые шашки и под их прикрытием начинали работать по нам посольными гранатометами, ну и пытаться рывком выйти на позиции для близкого боя. Ну, не получилось. Попытались они у нас пару раз такое. Ну, видимо, разочаровались в своих попытках. Если, что, например, ваш блокпост ДД дальше, там ну, втратился позиции, чем все загрожает? Тем, что у противника появится очень хороший опорный пункт, из которого можно большую область контролировать. И замечательный. Замечательно, не то слово. Но город просто накроет. Достаточно с этих позиций что-то разместить и будет город Дзержинск принадлежать уже не Украине, а будет зоной боевых действий. Это прикрытие города. Это хорошее прикрытие города. На все дистанции, вплоть до города Помогаем другим блокпостам работать. Перекрываем друг друга. Ну тут, если не позаботишься о товарище, то завтра будет некому позаботиться, некому о тебе позаботиться. Поэтому тут уже начинаешь понимать вот этот смысл, слова боевое братство которое на гражданке было очень далеко в понимании. Для большинства людей оно так и осталось. У нас обстреливают танки, САУ, минометы 120 мм, Василечки. Работают по нам, ноны приезжали россияне отрабатывали вам тороплялись какие-то доказы присутствия российских військ на территории украины факты это информация из города информация даже сама с их сайтов просто зайдите и почитайте кто там воюет посмотрите на эти лица русской национальности у которых или косой разрез глаз или темного цвета кожи и мы поймем что вопрос россия здесь русский больше чем на той стороне вот здесь русские воюют, на самом деле. За Украину? Совершенно верно, за свой дом. Вильный час, який скутеснует, что тут по стену то, -то боевая, Да. Вильный час, и сну, мы копаем окопы, забиваем мешки землей, устраиваем позиции. Ну, это вот какое-то разнообразие. Хочешь жить, ты должен для этого поработать, обеспечить факт возвращения себя домой к семье, должен ты. Не кто-то должен прийти тебе покопать. А ты только жаловался, что нечем, не как. А брать просто лопату в руки, мешки и врызаться в землю. У вас есть такие ротации, как там у МВС, Педрозелев, там по 45 дней. <соed> <соed> да, у нас есть ротация. Два месяца и в другую область. С Луганской и в Донецкую. Дома давно было? Ну, в рек жаловаться, отпускали в отпуск. Две недели назад. Есть у нас плановые отпуска, все ездят. Бывают семьями, немножко сбрасывает себя, останавливает нервы, сбрасывает тот груз, что накопился, немножко придавливает все-таки. Многим тяжело адаптироваться, уже не молодые мальчики. За 30-за 40 лет людям. У них семьи, дети, внуки, они тоже хотят их увидеть. Потетешкаться с ними. Ну, ездим. Спасибо, ездим. труд бы содержать позиции блин, ответственное в принципе место трасса недалеко приходится не хочется и стрелять и жить хочется в основном минометные обстрелы и стрелкотня издалека так в принципе заходили раза 3-4 не больше мы держим э, силы сепаратистов перед городом дзержинск удерживаем Намагалась уже прорваться. Как все выглядит? Вот, вот в Крарогаде буде люди нас дивитися давайте телевізора. телевизор. А что оно такие? Начинается минометный обстрел. Ложат аккуратно по нам. После этого начинается и стрелкового. Подходит ближе. Мы отбиваемся. Также самостреливаются от них. Ну и там, как повезет, на этой неделе у нас два человека мы потеряли. Была очень у нас серьезная сильная атака. Ну, в общем, отбились. То есть конкретно вот эта вот будка бетонная, то есть конкретно ее атаковали. Вот там сзади видно следы свежие от пуль. То, что ее обстреливали, Эээ... Я передал. Я передал. было сложно. Мы тоже отвечаем им. У них да. тоже есть потери. То есть да, достоверно известно о том, что ээ, при атаке у них погибло как минимум четверо. Там понятно, что люди становятся злые, агрессивные, понятно, от этого. Ну, мы держимся, да. Э, потери есть. Ну, как бы идет война. С этим ничего не сделать. Ну, друг друга стараемся поддерживать. Моральный дух у нас нормальный. То есть, если сепаратисты думают, что не могут нам словить, то они ошибаются. Важко в боевых товарищей? Конечно, тяжко. Рядом спал, рядом. Ели с одного котелка, с одной миски. Ваш, конечно, ваш. У нього залилася дружина, діти. Тав хаш би те ж саме, дружини, діти, батьки дуже важко. зу 23 2 ніхто ракетна установка. У воздушенні наземної целем. Доводилося з нею вже стріляти ще ні. По наземным целям, да, давай, давай. Okay, Эффективные эффективная заглянь? Хорошая. Техника отличная. 100 патронов 5 6-7 секунд. Вылетает. Если нажал, и сразу вылетает. А какие калибр? 23-й. Это серьезное, в общем, Серьезное оружие. Сегодня спокойно уже с перемирием? С ноля часов, в общем-то, спокойно уже было. Где-то с утра с Горловки в сторону Дебальцева выстрелы были тяжелой техники. Так что в нашу сторону не Какие у вас взагалі реально ли это перемирие, или это тимчасово? как вы думаете? Ну, где-то внутри настроено, что хотелось бы, чтобы это было реально, но я не верю. Обычно по вас тут открывают огонь какой-то, что-то прилетает сюда? Да, вы можете заснять, все поле вспахали. А, и там есть музей, у меня можете сфотографировать, там пособирали. А кто стреляет, кто с вами воюет? Говорят, там российские войска, не не российские, ну, Я в прямом контакте с ними не был, но видно, когда сепары стреляют, то без лаберна куда-нибудь. Когда начинает работать российская армия, специалисты, то начинают попадать точнее гораздо. Специалисты есть российские. Я войска, как таковые, я не бачу этой обстановки. А специалисты, скорее всего, их не. Вот это, походу, от Саушки. Вот это от Саушки выстрелы, осколки. Вот это ограды. Крыльчатки от градов. После войны на цветмет, может, с дому. Это, а? это сам Выстрел града, вот это все прилетает сюда, зарывается глубоко, метра на два входит в землю. И минометы, и грады. Вот, мужики как уезжают. Это то же самое, что гранатомет. Четыре только танковый, да, четыре километра у него радиус т... поражения. Танк сбиваем, осколочными стреляет. Ну всяк, Лев, я как тебя, ты принял? А это того, Щелчок делаем и стой. пошел огонь. Мы стреляем со всего, что громко бахкает, так да, сказать. Да, то, что тяжелое, это наше. Что тяжело, это наше. Подбивать что-то удавалось уже? как, по живой силе противника с РПГ-7 удавалось. Что после того, же вас сила рассеивается? чем? Ну конечно. <соторит> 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 она просто даже от самого звука она рассеивается. Залегает, да? Да. да. Но ну, да. ну, они начинают в настрелять. Они первые начинают, а мы им ответку даем. Три-четыре. три-четыре. А, И... А ну, Молодой человек. Вот, у нас тут квартирант есть. Добрый день. Привет. Это у вас, готель на колесах на Волыжке, да? Комната отдыха. Мы тут живем втроем, у нас клаустрофобия. Ну не можем мы ховаться под землю. Ну и в принципе старые уже ховаться. И считаем, что это трошки лишнее. И там тоже могут достать. А это мне дочка прислала на Новый год. Пожалуйста. Это моя крёстница. Раненых она вывозила отсюда. Ну и так за хлебом съездить, за водой. Здесь воды, как видите, нету. Мы используем бачки, привозим на этой машине. Это наша Люська. Почему на это имя? Так Сейчас решили, да. решили так назвать. А для чего да. имя во всем машине? Ну как, для чего? Какую-то надежду чем? дает. Вот. У каждого есть, да. у каждого ради чего-то есть, почему да, мы здесь находимся, то да, с чем-то все связано, ну и решили. И приятно даже, что она называется да. так. Да, когда пацаны и по рации говорят, Люська, на Люська, выезд. на выезд, да. да. Приятно. Люська, Люська возьми правее. Да, Люська, Люська, молодец. Нас, Люська нас не подводила. Вот, ну, было пару раз, что техника все-таки старая, отказывала. Отказывала нас mm. в основном зенитка. Зенитка, да. да. МТЛБшка не подводила. Зенитка бывала, заклинивала. Ну и мы. Все-таки не зенитчики, мы только научились. <свят> <свят> У нас тут урока был один час или два. А складно взагалі? Самое сложное это ее заряжать. А так все легко. Было бы только желание. <свят> <по -святому>. <свят> Самое прицел, сложное, есть. Самое между, сложное да. это когда она клинит, не дай бог, ну, не бывало. Да, а такое да. находиться вот там вот У нас в этом Витя. поле рядом, тут недалеко <свят> под, <свят> под минометами. И сложно, и интересно. Тогда быстро все учишься, быстро разбираешься. У нас первые разы, когда мы выезжали, получается, выезжаем на огневую точку, чтобы стрелять, и она не стреляет. Ну и там начинаем, вот, чтобы вы понимали, стоим, мы стоим, слева справа от нас взрываются мины, АГС работает по нам, а мы ее так ремонтируем, там 30 секунд, 20 секунд, ну это на самом деле очень... Скажи мне, как можно использовать штыкенцию? Можно в ней готовить, можно в ней умываться, можно воду хранить, можно продукты, все что угодно. А так, что еще рассказать? Да можно все делать. Ты знаешь, оно предназначено для всего, кроме того, что патроны, можно все что угодно в ней Красота. делать. Совершенно верно, даже цветы можно садить. Мы девушкам Кировограда передадим чтобы они садили цветы дома. Вспоминали украинскую армию. Так, Все, желаю удачи. что в той стороне находится? В той стороне есть село. Он видно отсюда. там жителей, конечно, мало уже, в основном все повыезжали. Оттуда? Там три хаты живых. Да, там трихаты. хаты. Вот так в основном там внизу есть их, ихний, ихний блокпост, внизу есть, видно ночью, то вот есть летят. Справа там пулеметчик работает, с телекона там нам сейчас не видно, но справа будет четко видно. Тоже работает, такой работает уже по нам. Там тоже у них и миномет есть, и пулеметчик есть, и вроде как бы зушка стоит. Работает еще танк, артиллерия работает. там четко видно, спишки ночу снаряд получається броню, прожигають Там у них що точка чи що там? З да. того боку нам працює снайпер і пулеметчик по нашим позиціям Довольно таки часто працював до цього Ну, зараз, слава Богу, примір'я. Двоє суток поки що не працює. Холодно тут стояти? Свіжо. Це Свіжо, це Свіжо. Це, Свіжо. Це. мороз. Мороз. Не це. так як мороз, як сирість, мабуть. А скільки взагалі часу тут би, треба проводити під час шаргування? Три години. Як часто це буває? Ну, б... Три через шість. А що ви робите ті 6 годин, коли ви тут не стоїте? Якщо бою нема, то відпочиваємо. А так буває, тільки змінився, починається бій, то вибігають на позиції. Хто куди, хто на позиції, хто правий, лівий фланг, тобто треба відстрілюватись, бо часто і групи підходять до нас, закидують вогами, тобто треба відбивати атаки. Поки що близько не можуть підібратися. Нормальні ми їм даємо поки що. Ну что, дорогие наши кировоградцы, передаем вам все огромный привет, ждите нас. Мы вернемся только с победой вот. и не отдадим ни кусочка нашей земли. Пусть договариваются, решают, мы только за. Все. Слава Украине! Спасибо, слава! Хочу передать большое спасибо всем тем людям, которые нас поддерживают, которые за нас поддерживают, кулачки переживают, молятся за нас. Цей, скажімо так, багатонаціональний колектив тут разом служить батальйоном Батальйон є Кіровоградським, але тут є так із Вінниці, із Івано-Франковська, із Кривого Рога, з Житомира. Багато хлопців по всій зі України. Світловодська дома. Світловодське Кремльчук <ривичок> є. Багато таких хлопців Забуть всі разом дружно служимо. <ривичок> на благо нашої країни. І велике спасибі дуже Скажі, тим людям, які нас допомагають. Про нас забувають. Велике спосіб волонтерам, нашим жінкам, нашим дітям, нашим батькам. Що ще додати? Мабуть, уклонився. Дуже низько. Слава Україні. За все це і слава Україні. Що у нас, крім кіровограда є? О, Ніколаївська область, Піромадський район. Привіт там, чуваки! Світловоск, місто Кіровоград. Олександрія. Житомиру привет. и уважуха Александрии. Джексон, Александрии дает. Житомир с Кировограда! Александрия приветствуем! Нурхановский район привет. Что Красивому городу Словоску, который находится на берегу водохранилища. Такого кого так море, хорошо, Светловодского моря. Хорошо, Будем держаться до последнего.